за на комфорте. Шкода с до 64 тысяч Терроризм это э, самый легкий, простой, эффективный да, и дешевый способ воевать. Да. Но самое главное, он самый медийный. Если по Крымскому мосту влепят две-три ракеты, пусть даже его починят через две недели, это будет э, дикий просто пафос для Большая перемога. Для украинской там опять марки начнут выпускать открытки, не знаю, сериал сделают. Это покажут всем западным зрителям. Смотрите, да. как Украина. Вот она не могла, а сейчас-то вот как, какой ущерб нанесли. Два пролета обрушилось опять и так далее. При том, что на ситуацию на фронте это никак влияет. Никак не, будет. не повлияет. Ну, если на ситуацию никак не повлияет, то чему у вас такая истерика? Может, все потому, что эти ракеты и Бо минуло и осень, прошлой с полученных Штаты впервые отправили в Украину ракеты-атакамс с минимальной дальностью ними мы завдали удару по аэродромах Бердянска и луганська Тогда про цей инцидент пропагандисты волели мовчати, а зараз чомусь то згадали. напоминали. Мы не считаем, что Атакмс это проблема. Вот я хотел вот сейчас об этом сказать. Вот э, новое вооружение, которое они поставят в, вот в этом транше, это как раз таки и будут э, армейская тактическая ракетная система Атакмс. Ну чего они добивались? Дальнобойные да, ракеты? да, да. Вот, были признаки того, что они малого радиуса действия атак уже поставляли э, Украине, и они их применяли на фронте. Вот сейчас они в открытую говорят о ракетах, которые способны э, поражать цели на дистанции 300 километров. Они в информационном поле это все, скажем так, э, обращают наше внимание на том, что они будут бить по Крымскому мосту. То есть. Они это делают с целью отвлечь нас, усыпить нашу бдительность по другим направлениям. Основная э, цель для этих ракет будут, скорее всего, это аэродромы, военные аэродромы. Поскольку наша авиация, особенно штурмовая авиация, очень много проблем принесла э, украинской армии, особенно с таким количеством управляемых фугасных авиабомб, которые мы сейчас применяем. Ну, атакам с это Брянск, Алуга, Риолкур, километров, да, Поронеж, все... Белгород, Луганск, Донецк, да, да, Ростов на Дону, да. Севастополь. Да, все это аэродромы, огромная территория. Да, все аэродромы, где будут, где базируется наша авиация, которая используется на линии боевого соприкосновения, она под ударом. Если не ошибаюсь, был удар осенью по Луганску и по Мариуполь, по аэродромам, вот как раз они применяли кассетные боеприпасы. И вот там э, разлет... Был удар по Бердянску, по Джанкою. Бердянск, Джанкою в том числе, да. Но вот конкретно по Мариуполю, там я просто видел эти фотографии, там вот э, падение этих суббоеприпасов на аэродром, на взлетную площадку, там э, дистанция между боеп... суббоеприпасами была где-то полтора метра. То есть плотность покрытия очень высока, и технику спасти, ну, нереально, не Ну, то есть это серьезное вооружение, это серьезное вооружение. рассуждать на тему того, что ничего страшного, это и не изменит да. Кроме положение того, дела на войне, нужно было бы понять. безответственно. Да. Нужно. Мы, будь мы американцами, могли бы ответить одномоментно, на начав ковровые бомбардировки, это решило бы все вопросы, давным-давно могли бы мы предпринять эту тактику, но мы на то и не американцы, мы... Так себя не ведем, и они этим, разумеется, пользуются. Важное при этом обстоятельство. Это не спонтанное голосование. Это не то, чтобы Джонсон вдруг подвел республиканцев. Нет. Это, очевидно, договорняк. Более того, оружие уже подготовлено и появится на Украине к концу этой недели. Официально сообщил Пентагон. Ну, то есть оружие есть, ему нужно только пересечь границу. Они знали, что будет проголосован законопроект. І очевидно, ми, наверное, исходим з того, що ми теж готові это оружие лучше було бы уничтожено на на підступах линии фронту. Як только з'являється на території України раз і исчезло. це було бы крашої для нас ситуації. Знищувати мости, командні пункти та всю російську військову інфраструктуру пріоритетне завдання наших військових, і саме для цього нам потрібні далекобійні ракети. Чи полетят вони у Кримський міст, поки невідомо. Але прогнозы про пан не дуже подобається. Смотри, прочитал я все, что ты пишешь, и как-то тревожно. То есть понимаю, что гаденыши готовят 7 мая мощный удар по Крымскому мосту. К этому все идет. Явно, что им все уже дали. И та сумма, которую там через Конгресс протаскивает, я думаю, она включает дальнобойные атак, комсы и всякое прочее. А Которые, как всегда, они заявляют потом, что дали, когда это уже находится на Украине. Говоря мы чисто по тактик-техническим характеристикам, видим, что они уже все дали. Я, я абсолютно согласен. Основная их цель сейчас будет под инаугурацию президента и по 9 мая попытаться уничтожить Крымский мост. Они действуют параллельно. Видите, они пытаются атаковать наши ПВО в Крыму. И то и так, так сказать. Они готовят, этот, этим да, да, они готовят теракт по Крымскому мосту. Поэтому... Очень надеюсь, что, так сказать, ну не надеюсь, я уверен, что значит, наше руководство это прекрасно понимает, и воевать, воевать сегодня нужно, так сказать, по-другому. Тем более, что, насколько я понимаю, насколько я знаю, все возможности для этого есть. Поставка американских ракетных систем «Атакамс» – это опасное оружие, безусловно. Да, с ним можно бороться, но сам факт того, что Украина, страна, которая проводит политику государственного терроризма, получит такое оружие и будет с его помощью совершать, в том числе, очередные террористические атаки по нам вызывает серьезное беспокойство. И я думаю, что логика действий российского военного и политического руководства будет заключаться в том, что если это оружие, вопреки тем обязательствам, либо обещаниям, мы не знаем, которые якобы США требуют от Киева, и которые Киев не выполняет, если будут удары по нам, по гражданским объектам, по инфраструктуре с использованием такого оружия, я думаю, нам не остается ничего, как масштабировать те удары, Ответные по объектам критической инфраструктуры Украины у нас есть чем действовать в этом случае. Никакие даже самые современные системы комплекса ПВО не способны а, западные противостоять нашим новым а, ракетам, которые используют и а, в том числе наша фронтовая авиация. Поэтому за каждый обстрел значит, ну, будет выводиться из строя очередная украинская ТЭС либо ГЭС. Разумеется, точно, хирургически. Но... А ну, можливо, заявами про кримський міст вони хочуть виправдати свої терористичні атаки по Україні. Типу, це у них превентивні удари.